Привет, друзья, привет, подписчики. Опять мы показываем свою птичку. А почему показываем мы своего лигорна? Потому что лигорн у нас приболел. То есть я его уже вылечил. Вот. Лечение было достаточно 4 суток. Лечил я птичку от простуды. У нас яйцо есть, видите, да? Снесла птичка стук. Вы слышали? Эта птичка снесла яйцо на вас. У нее синенький гребень, обижают ее чуть-чуть. Ну ничего, видели, да? Яйцо, она влажненькая, такая стоечка была. Птичка кольцована. Что это означает? Что эта линия совсем не отсюда. Она завезена потом, и эта птичка никак не сходится с этими линиями. Эти птички помечены для того, что при формировании новой стада или новой линии, там я хочу с Воронежа что-то обещаю, там у нас что-то может быть вдруг всплывет, чтобы я соединял новые линии с ними до и свел селекционные работы. Вы внимательно слушайте, ребята, чихает ли птичка или нет. То есть я как делаю? Захожу и слушаю. Если птичка чихнула, то есть по старой птичке это легко определить, что птичка чихнула. А вот по новой птичке определить все это тяжелее, ребята. Потому что молодежь, она у нас и чирикает, она и чмокает, она и хохочет, как-то так. Эта птичка в детстве, она была очень активная, очень пела, и кричала, фырчала, и фыркала, и чмокала, и поэтому, а вот другая птичка, что у меня идет, она и порасклевывать спокойней, намного спокойней, намного, вот лигорн намного спокойней стал. Есть, конечно, бывает, но не так, как вот я с первичной птичкой мучился. Почему? Потому что все это делается и выводится уже свое яйцо. Яйцо, ребята, есть, но неизвестен его оплот. Понимаете? Вот оно, яйцо, оно есть. Это сегодняшнее с утра, вот еще у нас 11 дня не настало, поэтому солнышко только вот прояснилось. Солнечный день сегодня. Ну как, не доедают, конечно, птичка корм не доедает у нас. Осадок, этот осадок я подмешиваю старой птичке, она хоть занеслась. То есть, какой старой птичке? Австралопу черно-пестрому, курчавой нашей. Ну и помесь осталась у нас, которую режем потихоньку. Вот. И тогда она занеслась. Значит, как такового чихания не слышу. Если я прихожу вечером в курятник, и птичка уже когда сидит, все это хорошо заметно. То есть, птичка чмокнет. То есть, вот есть чмокает, а есть чихает. Ну, чихает — это явно выраженный эффект. Вот эта вот птичка просто фыркает, это нормально. А вот чмокает, ну, уже птичка вылечена. Поэтому я покажу вам на другой птичке, которая простужена. Там, да. Значит, чем я лечу? Сейчас я вам тоже покажу, чем я лечу. Многие средства не помогают. Вот Виктор Светличный показал, как лечить, да, запущенные заболевания, но это очень дорогой рецепт, да, эффективный, я не спорю, но очень дорогой. Это только в больших промышленных масштабах. А у кого птички немного, он не сможет позволить себе такое удовольствие. Поэтому из многих препаратов, которых я использовал, самым эффективным, и уже знаете как, даже в аптеке ты покупаешь, и только потом говорят, что от чихания помогает только это. Но если вы знаете, что не помогает, ребята, это средство, зачем вы продаете? Ну вот как, маркетинговый ход аптечный. Как-то так, ребята. Сейчас я вам покажу ту птичку, которая тоже фыркает, а фыркает она из-за чего? Из-за того, что она простужается. Из-за чего простужается птичка? Птичка простужается только из-за того, что на нее действует сквозняк. Если она открыта как бы сильно, это сильные морозы очень должны быть, тогда она зафыркает. А вот сквознячок, даже не сильные морозы, а я открывал открывал пленку, чтобы птичка дышала, а ночью закрывать забывал, а бывали морозы, вот и это повлияло. Еще это из-за того, когда птичка сидит наверху. Здесь негде ей сидеть. А в другом птичнике у меня, если здесь сидеть, и именно большая часть птички садится именно на самом сквозняке. Я это вижу все. Ну вот, пришло время, что она зачихала.
Махали. Ладно, не будем отвлекаться на это. Значит, вот такая вот, ребята, смесь. Надеюсь, вам видно, что сюда входит. Основное действующее вещество — это 3 таблетки ципрофлоксацина. Столько же по массе добавлено эриприма. Один эриприм, ребята, не помогает, проверено. Не знаю почему, но не помогает. Хоть и хороший препарат, но не помогает. И 10 дней давал, и 15 дней давал, не помогает. Единственное средство — ципрофлоксацин. Но мало ли что, и мы не знаем, а вдруг там за этим скрывается еще что-либо другое. И чтобы не было привыкания, ребята, даются 2 антибиотика, один из них еще многокомпонентный. То есть не будет какой-то резистентности и привыкания, потому что препарат один, и менять его у нас не получается, потому что других препаратов нет действующих. Еще здесь, ребята, витамины. Витамины может это быть или гендевит, или ундевит. Единственное, он без витамина D. Ну, а так, в принципе, если витаминов и нет, опасного ничего нет. Но корм должен быть полнорационный, с витаминами, белковыми веществами, добавками, конечно, премиксами и всем остальным. Я вот так его вот высыпаю. Все это, эту массу. То есть все по 3. 3 таблетки ципрофлоксацина. 3 таблетки. Капсулы у нас идут. Дрожжи называется. 3 дрожжи у нас идут витаминчиков. И по количеству так же, как ципрофлоксацин, то есть на кончике ложечки идет у нас эриприм. Дальше все это, что так как эти вещества растворяются тяжеловато. Я под надзором вот таким вот, ребята, и так его растворяю. Это самый лучший метод. Пока наберется вода в банке, какая-то часть растворяется. Конечно, растворять в теплой воде эти препараты лучше, но не всегда есть условия, нет времени на это все. Это вам сейчас, чтобы показывать, я все это тщательно показываю. Все это делается намного быстрее. То есть идет эта пенка сейчас постепенно мы наберем эту баночку. Бывает, баночку птичка перевернет, но так как препарат растворяется плохо, он или на дне, или на стенках он остается. Можно добавить 200-300 грамм воды. Вот так вот, ребята, поставил я. Сейчас они будут пить. В принципе, хватает практически на большую часть дня. Пьют они очень хорошо. Сейчас солнышко чуть прибило. И вот у нас виновник всему заболеванию. Что это означает? Это здесь сквозняк. Ну, проветривание оно быть должно. Слышали, да, кряхтит птичка? Чихает, точнее. Вы иногда услышите редкие чихания. Не вся. Птичка не вся болеет, а несколько. Это болезнь не переходящая, простудные заболевания. Но если ее запустить, она перейдет в такую форму, что начнет птица сопливить. Все это не сразу. Это в течение от 2 недель до месяца. И потом птичка ослабевает, уже потечет у нее все, вот это как пена потечет с носа, и птичка умирает.